народ. О, Скажи приехали. Приехали мы, короче, тут вечерком, правда, с ночевочкой. Сейчас спиннинг попробовал покидать, ничего пока не берет. Видать, уже поздновато. Сейчас вот донку закинем, на уху что-нибудь надо ловить. Вдруг у меня там костерчик разжигает, Валерка. И сейчас попробуем. Может, так что не будет. А уж с утра на спиннинг покидаем. Донку закину. Так, может, хоть бель какая-нибудь попадется. Тишина, красота. Давненько я не был. Выбрался на карася. Ездил. Что-то не очень мне так, как говорится, получилось половить. Ну, видео есть, я там потом, если что, выложу. Ну, сейчас вот попробуем. Что-нибудь может из белой рыбки поймать, что-нибудь такое. Ну, без прикольки, чисто так, на червя, скажем так. Поздновато приехали, да, поздновато. Сейчас уже огни на бакинах зажглись. Как говорится, кто его знает, что будет, не будет. Ну, посмотрим. Посмотрим. Ничего мы не поймали сегодня. Сейчас так, доширак, костерчик. О. Сейчас чисто за рыбалочку, может завтра что нам подвезет. С утреца, да. Сегодня так вот сейчас. Доширак, так закусочки, хлебушек, так сказать, бутербродики. Ну и погнали. Добрым утром. Короче, вот сейчас проснулись, время 5, 6 уже. Можно сказать, проспали опять. Вот, но на природе спится хорошо. Позавтракаем, пойдем туда порыбачить. Тишина пока. Спокойствие такое. Вода кипит. вчера Да? искупались. Кофе. Кофейку глотнем. И вот пойдем порыбалим. Вот. Я своим также. Дайва. Экселлер. Друг у меня приобрел. Поровка. Какая-то. Настя, здрасте. Вот проверим сегодня, что из себя этот спиннинг. Покороче чуть-чуть. Тест помягче. Ну вот, ребят, первый. Клокастенький. Маленький. Судачишка. Отпускаем его. Такого нельзя брать судака. Во-первых. Во-вторых, мелкий. Ну, что я вам могу сказать. Рыбка вот. Вот такая вот кейтеческая. Рабочие, очень рабочие они приманки. Даже если здесь обрывается, переставляешь, вот этот хвостик работает чуть ли не сам по себе, можно его вешать. Так что вот такие вот.
кидаем подальше, он вдруг у меня туда ушел. Я пробую потом. Ну что, ребят, я перешел маленько в другое место. Метров, наверное, 30 сдвинулся. Тут еще одна ямка у нас. Сейчас тут попробуем. Тут течение чуть-чуть посильнее и чуть поглубже ямка. Ну и камней тут побольше. Что-то не очень сегодня. Не хотит сегодня. Ну, у нас вот погода потеплела, ребят. Сегодня, можно сказать, первый раз теплая. Так вон люди на моторах ходят, но пока ходят только. Нету поклевок, нету. Что-то как-то у него не так мотор работает. Как будто трава или что попалось. Пока нету никаких. Вот опять не крупный какой-то. Опа. Нет, ничего, нормально. Это бершик. А, красавчик какой. Первый кто-то. Ну, мелкий. Вообще почти сопротивления никакого нет. А нет, вроде что-то куда-то сопротивляется. О. Не скажу, что крупный. Ё-моё. Еще не лучше. Вытащил. Фу, блин. Фу, ё-моё. За камень зацепился и сошел. Ну, не крупный был. Не крупный. И очень редко вообще. Один вроде был. Тот в камень попал, блин. Тишина, спокойствие. Так, мелкая рябь. А брать не берет.
Не берет, только вот чуть-чуть так изредка подтыкивает. И то не крупные прям. Хорошего нету. Один какой-то вот. Это вот в камушках. Тоже камни. Так. Ну что, пока все кидаем, ребят. Тишина. Уже жарко становится. Время хотя всего 8. Недалеко нету, ни в камнях здесь нету реально. Не знаю, поклевочка была, не знаю. На камень цепанулась. Тут уже камни. Не хотит. Никак не хотит. Такое ощущение, что его нету здесь. Вот, ребят, один кто-то. Вернее, второй уже. Ну, не крупный. Во всяком случае, не очень крупный. Самое главное, чтобы... Да что ты, блин, опять за камень цепляется и все. Ну, этот вроде ничего так. Размерчик-то. О! Смотрите, какой красавчик. Опа! Вот такой красавчик. Судачок такой съедобный этот, кстати. Этот судачок такой под полкилошный, наверное. О, такой вот. Продолжаем, ребят. Берша очень мало что-то. Не было такого, не знаю почему. Как будто его не стало здесь. Вот у нас еще такие наливные ходят. Наливные ходят.
Нефть таскает. Груженый, наверное, идет. Тут тяжело. По течению тяжело идет. Нету совсем поклевок нету. Даже мелочь не теребит сейчас. Ужас вообще что. Ужас вообще, никаких тычков нет. Да вообще это что-то непонятно. Или заилилось тут все. Песком, травой вон заросло все. И не хочет он там клевать. Или просто он не берет вообще. О, щука! Ха! Наверное, не попала в кадр. Небольшая, но щучка проплывала тут. Курсирует она тут на границе. Да. Ребята, все что-то так неплохо давит. Забагрился или такой неплохой. Давайте. О, вот этот вот. Вот этот вот. Вот он, ребята, хорошенький. Вот он, красавчик. А этот уже под килошку. О, какой. Вот он, красавчик. Вот. Какой красавчик. Вообще как будто все замерло. Сегодня вообще безоблачно. Так, небольшой ветерок. Рыбка хандрит что-то. Так. Иногда мелкие судачки попадались, вот и более-менее. А берша вообще нету. Вот поклевка мелкая. Мелкая. Он даже рыбку не заглатывает. Сколько были?
мусор или что это такое, непонятно. То ли какая-то это. Мошка повылетала, вон ее много. Малек вот тут ловит ее. А брать не хочет. Так далеко кидаешь, близко и не хочет. Сегодня никак не хочет. Вот с утра маленько поддергала. Не хочет. О, грязь из залива вытащил. Вот такую вот рыбку поставил. От Фантом 21. Она сама так жесткая, но такая приятненькая. И хвостик играет прям отменно. Пробуем ее. Изредка есть там где-то вдалеке потычка и все. А больше-то что-то нету. Нету. Жарко становится, жарко.
ветра вообще как будто нет. Жарит. Очень сильно жарит. И нету рыбы, нету. Сегодня слишком, ребят, хорошая погода. Для нас она хороша, а рыбе не нравится. Не хочет она брать. Может, ее и нету тут. Кто знает. Плетенка забилась вся. Что-то зацепилось. Вся грязью плетенка забилась. Не летит так далеко. Живностью вот этой забилась. Пойдем сейчас вон на вторую ямку сходим. Похоже, не хочет брать больше. Ребят, собираемся потихоньку. Вернее, собрались уже. Сейчас домой поедем. Короче, нету сегодня ничего. На улице жара, дышать невозможно. Здесь народ уже разъехался, кто отдыхать, кто че, ни лодок, ничего, купаться вон. Так что мы сегодня вот поймали на двоих тут. Вот такой улов получается у нас. Ну, не крупный, вот такой судачок, скажем так, размерный. Можно который брать, который нельзя, отпустили. Ну и немножко бершиков. Бершиш вообще мелкий тоже. Так что не очень удачная рыбалка, но с рыбой самое главное. Сейчас собрались, все, поехали. Давайте, до новых встреч. Всем ни хвоста, ни чешуи.